Чи є інформація, в принципі, достовірна, от там з'являються повідомлення, тобто регулярно дають інтерв'ю Янукович і Захарченко, з'явився нещодавно інтерв'ю на першому телеканалі російському. Чи є інформація, де перебувають ці особи? Як ви думаєте, чому вони саме в Росії? Ну, опять же, да, мне трудно сказать, где они находятся, поскольку я собственный корреспондент в Украине. Я согласна с Олегом Кашиным, я слушала, что он говорил. Мне тоже, мои же коллеги из «Новой газеты» рассказывали о том, что действительно Янукович прилетает каждый раз в Ростов-на-Дону на частном самолете. Из этого можно предположить, что он находится где-то, ну, предположим, в той же Барвихе живет. Но опять повторяю, своей информации относительно этого у меня нет. Почему он там находится? Ну, это тоже саморазгадывающийся вопрос. Кстати, в свое время, когда еще шла революция, я пыталась прогнозировать, куда все-таки направит свои стопы Виктор Федорович, если ему придется бежать из Украины. И у него, надо сказать, вариантов было совершенно немного. Да? Белоруссия, но ну это практически Россия, и потом захочет ли Лукашенко под боком иметь такого одиозного достаточно коллегу. Э -э ну и может быть... Э Какие-то страны, с которыми значит, вот в свое время Янукович называл как своего близкого друга гурбангулы Берды Мухамедова. Вот почему-то я подумала, что он туда еще может полететь. Но оказалось, что все гораздо проще. И э, место, где президент Украины чаще всего делился своими болями, печалями и тревогами, оказалось наиболее приемлемым для его эмиграции. Значит, все-таки все-таки Россия. Еще обратите внимание, как быстро он оставил свои потуги говорить на украинском языке, хотя он просто продолжает представляться президентом Украины, он моментально перешел на русский, сбросил как ненужную шелуху, да что там та украинская мова, Російськомовний громадянин, бивший гражданин, бивший президент України. Мені приєднається від слышать. А скажіть саме, ну чи є у вас таке, можливо, там редакційне, не знаю, там, як ви чого обговорюєте це в редакції, чи можливо ваша в принципі суб'єктивна думка? Чому він з такою регулярністю дає прес-конференції, звернення? Тобто для чого це Росії, в принципі? знаете, на самом деле России это не интересно. Это для внутреннего потребителя делается. Это делается для Украины, потому его и привозят на пограничную с украиной область. Если бы это было интересно россиянам, он мог бы червовещать в Москве. Но думаю, что там Януковича ведь российский обыватель никогда не воспринимал как своего. К нему предъявляли массу претензий. Опять-таки, э, российский обыватель критиковал Януковича за то, что он тащит Украину в Евросоюз. А все, что происходит сейчас, это называется, ну, тут разобраться невозможно. Потому пресс-конференция Януковича в пограничной области, это для того, чтобы было э, понятнее тем, кто остался на брошенной им территории. Я жив, я продолжаю свою борьбу, я, очевидно, скоро к вам вернусь. Це делается для нас. Але як реагує на цю риторику Володимир Путін? Цікаво, так? Тобто він э, каже, що э, це власне закінчення, Тобто э, що у Януковича немає політичного майбутнього, це пряма цитата. І, э, але при цьому би, Янукович дає там, регулярні прес-конференції. Ну, опять таки, Путін лишній раз подчоркиває собственне віліччя. и демонстрирует такую нисходительную братскую заботу о беззнаном президенте Украины. Ну, лишнее свидетельство. И страна младший брат, ну и президент, который возглавлял ее, тоже в результате прибежал прятаться в Россию. Ну, тут некий есть такой м -м, серьезный такой подтекст, да, что, ну, такую кумы силы То же самое будет и с Украиной, что с вашим... бувшим біглим президентом, Вот у мене такої ощущения. Скажіть, будь ласка, як по вашим внутрішнім відчуттям нещодавно з там здається це вчорашні висловлювання Іларіонова, тобто колишнього радника Путіна про те, що можливо у Донецьку у Донецьку повернуть Януковича? Тобто ці сепаратистські дії, і як Аксьонов у Криму, так повернуть Януковича у Донецьк, і таким чином почнуть цей процес сепаратизму і проведення референдуму. Тобто, наскільки ця інформація від Іларіонова, вона відповідає дійсності, чи там ця теорія можлива? Я не могу сказать, что я м, принимаю это даже как версию по одной простой причине. То, вы были в Донецке, и в Донецке поддерживают сейчас Януковича? Нет, в Донецке появляются новые лидеры. Называется «Улетел в скатертью дорога». Это можно даже проследить по тому, как распадается на составные части партия регионов. Партия не едина, людей, которые поддерживают по-прежнему Януковича в ней, но ну, это какие-то экзотические совершенно персонажи, все остальные относятся э, к ситуации очень прагматично. Король умер, да здравствует новый король. То есть э, Виктору Федоровичу некуда возвращаться, нет у него ни политической базы, ни, скорее всего, электоральной базы, да и труслив он. Человек, который, э, ну, простите меня, таким образом почти как Керенский в женском платье, там, в парике какие-то рассказывали ужасные вещи, как он пытался перебраться через границу, как он сдавался, таки, по той информации, которая есть, чуть ли не в плен российским пограничникам, он вернется и скажет, что он возглавил протестное движение Донбасса, вы не смешите меня, это невозможно.